80 лет назад в Лондоне британские ученые Говард Флори и Эрнст Чейн впервые применили пенициллин для лечения человека. Антибиотики быстро обрели широкое распространение и статус спасителя человечества. Они были незаменимы как во время войны, так и в мирное время, спасая от заражения крови и эпидемий. Сегодня антибиотики – самая распространенная рекомендация при первых симптомах инфекционных заболеваний, вызванных бактериями. Но такая популярность имеет и негативный эффект. Бактерии, регулярно сталкиваясь лицом к лицу со своими уничтожителями, мутировали и создали свой собственный защитный механизм против антибиотиков – резистентность. Применение новых антибиотиков привело к новым мутациям вредоносных бактерий. Так появился новый термин МЛУ или множественная лекарственная устойчивость. Он означает, что возбудитель болезни имеет резистентность ко всем существующим препаратам. Масштаб кризиса МЛУ подтолкнул ученых к поиску альтернативных методов лечения. Как раз об одном из таких исследований и будет наш сегодняшний ролик. В 2020 году ученые из Саудовской Аравии провели ряд экспериментов, в которых проверяли эффективность препаратов с наночастицами серебра против бактерий, грибков, биопленок и раковых клеток человека. Тем из вас, кто хочет ознакомиться с оригиналом статьи, мы оставим ссылку в описании, а в ролике расскажем о том, как и к каким выводам пришли арабские исследователи. Для эксперимента были выбраны грамм-отрицательные бактерии синегнойной палочки, грамм-положительные бактерии золотистого стафилококка и грибковый штамм Candida albicans. Антимикробную активность наночастиц оценивали, используя метод диффузии. А затем с помощью СЭМ, сканирующей электронной микроскопии, ученые получили снимки, которые вы можете видеть на своих экранах. Лунка под номером 6 – контрольный препарат без наночастиц серебра в составе, а с 5 по 1 ячейку тот же состав, но с постепенным увеличением концентрации наночастиц. На слайде А хорошо видно, как наночастицы серебра препятствуют размножению бактерий синегнойной палочки с множественной лекарственной устойчивостью. Наночастицы формируют вокруг нее зону ингибирования. Таким же образом проверили эффективность против грамм-положительного золотистого стафилококка и Candida albicans, где продолжилась аналогичная тенденция. Затем с помощью СЭМ ученые изучили изменения в клеточной структуре микробов. На рисунке 8b видно, как изменились клетки синегнойной палочки. По ней как будто бы прошлись молотком. Наночастицы серебра буквально разорвали клеточные стенки. Золотистый стафилококк также претерпел серьезные повреждения. На рисунках 8e и 8f показано, как его клеточная мембрана была изрезана наночастицами. Candida albicans не избежал участи собратьев по эксперименту. Его клетки как будто бы пропустили через мясорубку. Или, говоря научным языком, клетки претерпели серьезные изменения в нативной морфологии. Итог. Наночастицы серебра успешно уничтожили клеточную оболочку патогенов, а без клеточной оболочки микроорганизмы выжить попросту не в состоянии. Биопленка – это мощный инструмент выживания для опасных микробов.
Она одновременно помогает закрепиться в организме, получить дополнительные питательные вещества и, самое важное, защититься от антител, антибиотиков, антисептиков и фагоцитов. При формировании биопленки болезнь переходит в хроническую стадию и при любом снижении иммунитета возобновляется. На рисунке 10 видно, как наночастицы серебра помешали формированию и разрастанию биопленок. А все благодаря наноразмеру, из-за которого частицы легко проходят сквозь лист до самих клеток, разрушая как их, так и все на своем пути. Рак – это заболевание, начинающееся с мутации внутри клеток, которая приводит к пролиферации, то есть к бесконтрольному делению клеток. По мере развития болезни иммунная система все хуже и хуже справляется с уничтожением раковых клеток. Существующие методы лечения далеки от того, чтобы дать однозначно положительный результат. Терапия наносит урон и раковым, и здоровым клеткам, и иммунитету приходится бороться как с самим раком, так и с последствиями его лечения. Ученые Саудовской Аравии поставили эксперимент, в котором решили оценить эффективность наночастиц серебра в борьбе с раком. Для этого клетки рака толстой кишки человека культивировали с наночастицами серебра в течение 24 дней. Уже через 24 часа после начала эксперимента ученые наблюдали сокращение бесконтрольного деления раковых клеток на 50%. Более того, под воздействием наночастиц серебра клетки рака получили серьезный урон. Это отлично видно на рисунке 12. Рисунок А – это клетки рака до воздействия наночастиц. На последующих рисунках можно наблюдать изменения в клеточной структуре. Воздействие наночастиц привело к сморщиванию раковых клеток, множественным межклеточным разрывам и отслоениям. Последние особенно заметны на рисунке Д. Подводя итог всему ролику, можно сказать, что наночастицы серебра не только эффективно справляются с различными патогенами, обладающими высокой резистентностью, но и способны дать отпор такому чудовищному заболеванию, как рак. В будущем ролике мы подробно расскажем о механизмах борьбы наночастиц серебра с клетками рака. Так что подписывайтесь на канал, если тема вам интересна. Всего хорошего и будьте здоровы!